Теперь об этих и других новостях подробнее. Практически каждый день к нам в редакцию звонят печорцы и возмущаются состоянием местных дорог. Сезон дорожных работ практически завершен. Насколько он был качественным и продуктивным? Начнем с того, что в этом году, назовем его так, дорожный рынок Печоры, вышла новая компания. Вышла компания ООО «Контент» и начала делать холодным асфальтом, при этом применив старые новые технологии, так их назовем. Просто они стали использовать инфракрасное прогревание ям. Раньше было открытым способом, сейчас это все модернизировалось. И вот они взялись. То есть, и как мы можем заметить, на дорогах производились достаточно качественные заплатки, что ли, да, то есть и они вровень с асфальтом шли, не как раньше, буграми или наоборот выемками. По словам заведующего сектором дорожного хозяйства, за лето удалось выполнить часть ремонта улиц проектируемая и строительная. В Печоре ремонт дороги удовольствие очень дорогое. Кусок длиной 500 метров без асфальтирования обошелся в 2,5 миллиона рублей. В такую же сумму по ценам на сегодняшний день обойдется будущее асфальтирование. Очень много жалоб было от жителей домов строительных 20, корпус 1, 2, 3, то есть о невозможности подъезда, в особенности весенние и осенние периоды, когда много воды и подъехать ни скоро ничего не может. То есть там, поэтому мы именно до 3-го корпуса сделали дорогу, потому что в остальные дома, которые дальше идут, они с улицы Комсомольской, там прекрасные заезды есть, которые и делались для этих домов. Изменили основания, сделали щебеночную подготовку. На сегодняшний день, что какие средства нам позволили это сделать. Снимали старое покрытие, выравнивали основания и засыпали щебнем. Что касается ямочного ремонта, в этом году его в общей сложности выполнили на территории 800 квадратных метров. Были запланированы места под асфальтирование, текущего ремонта, но не нашелся подрядчик. А в тот момент аукционы были на электронной площадке, проводились. А вот этот контракт мы заключили с сэкономленных денег, которые были в результате уже проведенных аукционов, то есть где там подрядчики там играют на понижение цены, и вот эти вот средства, которые остаются, мы их саккумулировали и сделали еще один ремонт. Провели конкурс на вот этот ремонт, то есть опять у нас заявился вот этот подрядчик и взял на себя ответственность дальше. И мы сделали контракт до 31 октября, ввиду того, что могут образоваться новые ямы, то есть от этого мы не застрахованы, и чтобы вовремя их все сделать. Пока такого не было, прям где-то катастроф, то есть решили сделать Печорский проспект, там уже давно полотно все разрушилось, Печорский, Ленинградская перекресток. Исходили опять же из интенсивности дорожного движения, потому что там не только большая интенсивность, но и пассажирские автобусы ходят. На каждый участок дорожники представили в администрацию муниципалитета исполнительные документы, карты, по которым весной можно будет проверить и оценить, насколько качественным был ремонт конкретной ямы. Там бесполезно давать гарантию, потому что моя ямка будет держаться, то есть, которую мы сделали, а все рядом оно будет разрушено. Это те же самые трещины, то есть отсутствие битума, то есть уже дорога, которая провалена, это все делает все подлое дело. Хорошее. Поэтому там, где дорожное полотно мы согласовали также с Денисом Сергеевичем, нормально, то есть соответствует условиям эксплуатации, то там мы, само собой, согласно нашего договора, то есть 2 года гарантии. Там, где уже оно разрушено, где много трещин, но делать нужно, так как водители ругаются, в том числе, оставляют колеса на дорогах, там уже так, постольку. Без ямочного ремонта мы никак не сможем. Он по всему миру делается, то есть везде.
То есть даже взять ту же Германию, на которую ссылается, что у них прекрасные дороги, да, но они там тоже производят ямочный ремонт. То есть это, если полотно хорошее, но где-то происходит выбоина, ну зачем менять все полотно, когда есть смысл там 1 квадратный метр поменять полотна. Поэтому ямочный ремонт, это, ну, от него не уйдем никогда. Технология холодного асфальта позволяет производить работы до минус 10 градусов по Цельсию. Но на сегодняшний день у нас температура, ну, близкая к нулю, то есть ночью только опускалась, а может быть до минус 1-2. То есть поэтому ничего страшного в этом нет. И все же, насколько ремонт печорских дорог в этом году был качественным, мы комментировать не будем, оценить должны водители.